Рассмотрим еще один пример с функциями. Так, допустим, у нас есть наша уже функция кашель. Нам нужно еще одну функцию, допустим, чихать. Чихать. Задаем параметры, числовой параметр, также n. Сколько раз у нас появилась новая функция чихать. Теперь добавляем повторить раз, как и в предыдущем примере. Говорить апчхи на секунду и ждать 1 секунду. Теперь перетаскиваем наш блок новый чихать, ставим тоже 3 раза. Теперь наш код должен сказать кашель 3 раза и апчхи тоже 3 раза. Проверим. Кашель, кашель, кашель. Апчхи, апчхи, апчхи. Замечательно, работает. Как мы можем усовершенствовать этот код? Для этого создадим новый блок, назовем его сказать и добавим параметры. Строковое поле, назовем его слово, новый параметр, и блок количество раз. Назовем его также, как в предыдущем, n. Добавим к нему описание, количество. Вот у нас появилась новая функция с 2 входными параметрами. Итак, делаем повторить. Перетаскиваем, сколько раз повторить. И что нам надо сказать. Перетаскиваем сюда слово. Параметр слова наш. Ждать 1 секунду. Теперь у нас появилась новая универсальная функция сказать. Что теперь мы можем с ней делать? Вот она у нас тут. Вот эти блоки мы можем убрать и использовать нашу новую функцию. Сказать кашель n раз и сказать апчхи n раз. То есть у нас появилась новая универсальная функция, чтобы не повторять предыдущие блоки с циклами, ожиданием и так далее. Теперь посмотрим, что у нас получилось. Кашель, кашель, кашель. Апчхи, апчхи, апчхи. Замечательно.